физическое содержание этого события в главном его элементе состоит в выходе из кровяных капилляров, питающих ткани бронхиальных стенок, части их наиболее текучего содержимого, в выходе в межклеточное пространство. Поводом для этого служит эффект возникающих в тканях бронхиальных стенок на фоне действия бронхолитиков, возникающих в момент сброса избыточного давления в дыхательных путях. А состоит этот эффект как бы в наложении фор-вакуума на ткани бронхиальных стенок. Но понятно, что в условиях как-либо сниженной миорелаксантами сократительной способности гладкомышечного аппарата бронхов, не будучи в должной мере защищенными от воздействия избыточного давления газа, заполняющего дыхательные пути, ткани бронхиальных стенок оказываются ровно в той же мере незащищенными и от воздействия силового фактора, возникающего при сбросе избыточного давления. Фактически это оборачивается тем, что при сбросе избыточного давления газа, находящегося в дыхательных путях, скачком меняется направление силового фактора, действующего на стенку бронхов, но не его топология. Тем самым, как бы сжатие вещества стенок за счет вытеснения крови из капиллярного русла бронхиальных артерий меняется, причем также скачком, на их как бы растяжение. Но темп падения давления оказывается во много раз выше темпа гемодинамических процессов в капиллярах, имитирующих собой растяжение тканей, в результате чего ткани не просто возвращаются в исходное состояние за счет наполнения капилляров кровью под их естественным перфузионным давлением, а испытывают, по сути, импульсную нагрузку убывающим давлением, то есть отрицательным давлением. При этом выраженность эффекта наложения фор-вакуума, имеющего место всегда и обязательно при всяком снижении сократительной способности гладкомышечной оболочки бронхов относительно естественного ее состояния, зависит от величины избыточного давления и степени релаксации гладких мышц одновременно. То есть зависит очень сложным образом. Однако с учетом того, что ткани бронхиальных стенок не располагают никакими механизмами возврата в капиллярное русло того вещества, которое оказалось фактически выдернутым из капиллярного русла в условиях как бы наложения фор-вакуума, понятно, что от степени выраженности вот этого эффекта или вот этого условия зависит лишь темп формирования отека тканей физиологически ощутимыми последствиями, ну или физиологически ощутимыми объемами. Иначе говоря, зависит лишь промежуток, вот от этих факторов зависит лишь промежуток времени, достаточный для обнаружения отека бронхиальных стенок на физиологическом уровне. Обнаружение это происходит обычно по признаку снижения эффективности действия бронхолитиков на пике затруднений дыхания в сравнении с тем, как эти же препараты действовали на воздухоносную систему конкретного пациента прежде. Происхождение отека бронхиальных стенок, усугубляющего обструктивные явления, обусловленные проблемами выделения слизи из просвета дистальных ветвей выведения слизи, в медицинской литературе безоговорочно относят насчет какого-то особенного, неясного в своей природе воспаления. Однако
Не обсуждая вот этот вариант умозрительного толкования существа феномена, предельно ясного в физическом аспекте, заметим, что отек, о котором идет речь, по сути своего генеза, как раз и является таковым событием, по отношению динамики которого функциональная организация дыхательных путей не располагает никакими адаптивными ресурсами. В силу этого, будучи качественно новым событием, имеющим место одновременно на всем протяжении бронхов, вовлеченных в реализацию кашлевых толчков при условии, что их гладкомышечная оболочка принудительно расслаблена воздействием бронхолитиков, в отсутствие адаптивных ресурсов, позволяющих его нейтрализовать, отек окажется не только устойчивым, но и прогрессирующим явлением. В связи с этим обструктивные явления, обусловленные ретроградным стеканием нефункционального содержимого в направлении ацинусов от дистальной границы зоны проблемного переноса слизи, прогрессивно будут усугубляться за счет дополнительного сужения просвета отеком воздушного наиболее тонких бронхов, отеком стенок наиболее тонких бронхов, сверх сужения за счет излишков слизи. Тем самым в дистальных отделах бронхиальных ветвей, более других вовлеченных в рутинное дыхание, создается дополнительный фактор, облегчающий ретроградное стекание слизи в сторону ацинуса, ибо в силу струйной организации вдоха дополнительное сужение воздушного просвета за счет отека бронхиальных стенок ведет к значительному ускорению воздушной струи на фазе вдоха. Причем, чем тоньше становятся бронхиальные ветви вследствие их естественного деления, тем вероятнее становится сдвиг по ним слизи в сторону еще более тонких ветвей, вплоть до образования в этих тонких бронхах слизистых пробок, в просвете бронхов слизистых пробок, которые закрывают собою просвет этих ветвей, причем закрывают навсегда, поскольку закрывают для притока воздуха. Дело в том, что в отличие от слизистых пробок, возникающих на основе каплеобразных натеков, возникающих, естественно, в условиях резерва в алвеолярном пространстве газа, способного протолкнуть эти пробки в сторону трахеи. А пробки, возникающие в результате стекания слизи, препятствуют попаданию воздуха в ацинусы и тем исключают свое перемещение наружу вообще. При этом никакой необходимости в гиперсекреции слизи, которая, согласно общепринятому мнению, является якобы причиной формирования вот такой необратимой ситуации, на самом деле нет. Достаточно, чтобы было инициировано перераспределение слизи на пространстве дистальных бронхов за счет реализации кашля в условиях деструктивного лекарственного вмешательства в естественное силовое оформление кашлевого паттерна. Большего не требуется. Таким образом, помимо ближайшего следствия в форме снижения эффективности кашля, произвольная деформация естественного силового оформления кашлевых толчков за счет лекарственной релаксации силового аппарата бронхов влечет за собой каскад событий, усугубляющих то состояние сниженной проходимости бронхиального дерева, которое побудило к применению препаратов временно редуцирующих ощущение удушья. Однако
Однако в силу принадлежности своей к сугубо психическим феноменам любые ощущения вообще не имеют в принципе линейных проекций на физическое содержание событий, коими развитие вот этих ощущений провоцируется. И потому ориентировка на динамику ощущений в реализации физически конкретных врачебных вмешательств чревата проявлениями произвола в отношении устройства стесненных функций. Дело в том, что прирост интенсивности ощущения, например, манифестируя собой негативную динамику гидродинамического сопротивления дыхательных путей, не содержит никакой информации о том, какова природа самой этой динамики, или, что равносильно, чем обусловлена не собственно растущая их обструкция, а именно ее прирост. Об этом нетрудно догадаться с учетом того хотя бы банального опыта, что выраженное ощущение удушья может возникать и при совершенно безупречном состоянии дыхательных путей, но в условиях резкого снижения содержания кислорода во вдыхаемом воздухе. И качество этого ощущения будет неотличимо от качества ощущения удушья при любых других ситуациях. Однако даже такой вот бесспорный, казалось бы, опыт, к сожалению, не принимается медиками в расчет там и тогда, где и когда в определении конкретных источников сугубо психических феноменов, каковым является, например, ощущение удушья, доминирует традиция. Точнее говоря, в тех ситуациях, когда на положении бесспорного факта эксплуатируется то или иное общепринятое правдоподобное толкование существа событий, лежащих якобы в истоке ощущений, относимых в категорию болезненной симптоматики. В силу этого наличия устойчивых во времени ощущений, качественно идентичных тем, которые имели место при переживании острого заболевания, в частности, ощущение затруднения актов внешнего дыхания, обычно рассматривается сквозь призму упорной реализации тех же патологических явлений, но как бы перешедших в вялый режим существования под влиянием проводимой терапии. То есть терапия привела к переходу в вялый режим, но не исключила причину. При этом упорство, постоянно готового к обострению тлеющего процесса, характерной чертой которого является перманентная якобы генерация в тонких ветвях бронхиального дерева нефункционального содержимого, традиционно, а точнее в отсутствии иных соображений, относится насчет присущих якобы организму особенностей внутреннего устройства, типа генетической предрасположенности и т.п., развитых, размытых вот этих вот особенностей, размытых в предметном определении, размытых по типу генетической предрасположенности. Вследствие этого в случаях затяжного присутствия, тем более по мере роста интенсивности любых негативных ощущений, имеющих общепринятое, правдоподобное толкование их истоков, стандартными являются и приемы врачебного воздействия, нацеленные на редукцию интенсивности негативной симптоматики. Без оглядки на то, что на самом деле именно эти воздействия и способствуют хронизации патологии.
Понятно, что в случаях увеличения интенсивности затруднений внешнего дыхания, например, на фоне физической нагрузки, обусловленных наличием затяжных обструктивных процессов в дыхательных путях, естественным представляется снижение возникших затруднений посредством приема бронхолитических препаратов. Между тем, именно благодаря этому вполне адекватному, на первый взгляд, приему оказания симптоматической врачебной помощи главным образом и поддерживается хроническое присутствие патологии обструктивного типа, имеющей де-факто не внутреннюю, а преимущественно антропогенную природу. На самом же деле, как показывает последовательный анализ физических процессов, наполняющих собой реализацию кашлевого паттерна, в его функциональном назначении, то есть по случаю выведения нефункционального содержимого за предел дыхательных путей на всем их протяжении, решительно все варианты обструктивных проблем удается осмыслить в категориях чисто механических явлений. В том числе удается понять закономерности формирования затяжных и вообще хронических обструктивных явлений, обладающих собственными динамическими тенденциями. Мало того, удается выразить это понимание, не прибегая к использованию каких-либо туманно определяемых категорий, ввиду физической определенности каскада событий, наполняющих собой развитие новых, не свойственных функциональному устройству системы внешнего дыхания процессов. Появление каковых обусловлено произвольным лекарственным нарушением естественного силового оформления кашлевых толчков.